Всем привет автолюбителям, автомеханикам. Вот перед нами моторчик 1.2 TSI. Он стоит на Volkswagen Caddy. Короче, что было? Клиент жаловался, что загремел мотор, застучал, цепь загремела. Приехал, в общем, на замену цепи, привез комплект. Цепь я снял, поддон снял. В поддоне оказался растерзанный, разломанный сухарик. Клиент сказал вскрывать клапанную крышку, смотреть, что дальше. Дальше вскрываем клапанную крышку. Здесь видим такую картину. Вот одного сухаря не хватает. Эта штука вот так вот была. Вот так вот, бочком. Как она встала бочком? Смотрите, здесь специальное такое углубление, которое ложится на клапан. И тем самым она не смещается ни влево, ни вправо. Если приподнять ее, то она смещается. Каким образом она сместилась? Вариант 1. Здесь стоит гидрокомпенсатор. Если в нем нету масла, если он пустой, если он маслом не наполнен, то, как вариант, гидрокомпенсатор имеет люфт, плотно не поджимает клапан и слетает в сторону. Нажимает на вот эту тарелку, продавливает ее, и один сухарик вылетает. А почему нет масла в двигателе? Потому что двигатель масло жрет. Он может жрать через турбину, а может жрать через кольца. Вот такой грязный двигатель обязательно будет жрать масло через кольца. Это когда люди заливают дешевое масло и ездят на нем по 10 тысяч и больше. А на дешевом масле больше 5000 проезжать нельзя. Поэтому всем рекомендую, если ездите на недорогом масле, меняйте почаще. На любой машине, хоть это Жигули, хоть это Мерседес. А тем более на турбированном моторе, где турбина смазывается через масляный канал. Этот масляный канал здесь тоже забит. Я снял отсюда турбину. Там буквально сочилось по чуть-чуть масло, смазывало на турбине крыльчатку. Такие вот дела. Турбовые моторы любят чистоту и качественное масло.